אז אנחנו מקליטים את אימא שלנו, את עידה רוזין, היום שלישי למאי 2007. והיא תספר לנו... מה, אתה רוצה שאני אספר משהו? כן, תספרי ככה. טוב, תגידי את איך קוראים לך, איפה נולדת, מתי נולדת. תספרי משהו מהילדות. מהילדות. Нолядцы. Они Ида. Розин Калтыкугель. Нолядцы. А, по-иврит надо говорить? Ну, ну, махшино. Как тебе оно? То, Нолядцы был город Борисоглебск, Воронежская область. Ирмот, Нехмада. Это тарих? От ходыш они, если умолят. אז בשמיני ליוני 1923. איך קראו להורים? אמא שלי אנה פרידה חיה, שלושים שמות האלה. ואבא לב קלטקוגל. כן. איזה שם אחר היה לו, לא? קודם, לפני קלטקוגל. קודם, אבל אנחנו לא ידעו על השם הזה. איזה שם? יוחלס. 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 מאיפה הוא היה? הוא היה מעיר וילנה. קודם זה היה פולין. ליטא. ליטא. ואיך להורים שלו קראו, את יודעת? לא, בכלל לא ידעת כלום. אני על אבא כלום לא ידעת. אמא שלי לא הייתה ידעת כל מה שהוא לא סיפר לה. אחר כך, כשבא הבן שלו, אז היה ממש טרגדיה. באיזה שנה זה היה שהוא בא הבן שלו? אני הייתי כנראה בת שבע או שמונה, ואני עשיתי בשבילו כביסה, עשיתי, הוא היה נושק אותי, הוא אמר, איזה יש לי אחות. כן. וכך הוא היה עומד בפרוזדור גדול, כזה גבוה, יפה, הוא היה יפה. שיער אצלו היה קשטנובי צוות. ארמונים, צבע ארמוני. ארמונים, כן. בסדר, וככה. טוב. אני הסתכלתי עליו, היו לו כאלו מגבות עדי נער. מגפיים. מגבות. מגבות זה פלצנצה. מגפיים. היו לו מגפיים מלאק. כן. מבריקות. מבריקות. כן. ואני זוכרת שאני הייתי עומדת בחוץ. ועשית לו כביסה, חולצות שלו. כן. רחת סוברים. כן. כיבסתי. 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 ונתן לי נשיקות ועשה לי ככה. איזה יש לי. אחות. אחות. כן. אז אוקיי, מה את זוכרת מהילדות שלך? מהילדות. דבר ראשון שאנחנו גרנו, קודם אנחנו גרנו במרכז העיר, אחר כך נתנו לנו את זה, אני לא יודעת ולא שאלתי, אז לא היה ככה לשאול מה, למה, מדוע. אז קודם היינו גרנו במרכז העיר, בבית גבוה כזה, אני הייתי פיצקילה, אני חושב, דמיר עוד לא הייתה. ואני עמדתי על החלון, כזה שם היה, אפשר היה לעמוד. הסתכלתי לרחוב ולקחתי אפונה ונכנסתי לי באף. אבל באף נכנסתי, נו.
ואחר כך אמא לא תכף שמה לב. התחילה לי את הלנגב אף, פתאום אני בוכה. אני לא נותנת. אז זה האפונה הזאת התחילה. לצמוח. לצמוח. בגלל זה את אוהבת גווץ'. כן. כן. אני זוכר שלא יכולה להוציא את זה, צריך ללכת לרופא. כן, הוציא את זה. בת כמה היית? אולי שלוש, אולי, בת שלוש. כן. מה אני, מהבית הזה אני לא זוכרת כלום. אני יודעת שאצל אבא היו חברים, הם באו, הם שרקו בקלפים. האמא הייתה עקרת בית טובה, תמיד נתנה להם את זה. כיבוד. כיבוד. זהו. הוא היה שוטר? אני לא חושבת, לא. הוא רק שחקן היה גדול. בקלפים. אז... לא בתיאטרון. בתיאטרון גם הוא היה אחר כך. כן? כן, הוא היה... לוקחים אותו... היה לנו תיאטרון מודרן, איך קוראים היה לזה? הוא שם שר. הוא שר. ברוסית? רק ברוסית. מה הוא עשה? מה איזה מקצוע היה לו? אני כבר לא יודעת, הוא כבר היה כמעט עיוור אחר כך. אני חושב שהוא היה... סטלר. נגר. נגר, אבל היה נגר לא פשוט, היה משהו... קרסנדירבצ'יק, משהו עובד עם חומר מיוחד. ואצלנו היה בבית שולחן שלו, מאוד יפה, שולחן גדול. אני זוכרת, באמצע היה, עשו אפשר היה לשחק בשחמט. אלה שחמטים עשו באמצע. אה, זה הוא עשה? הוא עשה, כן. שולחן דקורטיבי. דקורטיבי, גדול, יפה. כן. נו. אחר כך, זה היה ככה שלאימא זה כבר היה נמאס, שהתקופה שהוא היה מביא הביתה משהו הרוויח, אתם אומרים, כן? כן. והיה ככה שנשאר בלי נעליים. גם נעליים הלך שם. ככה הם שיחקו. על קלפים? על קלפים. הוא הפסיד בקלפים? כן, גם ככה. אז אמא אמרה שהיא לא רוצה כזה בעל, ואמרה שהיא רוצה להתגרש ממנה. כשכבר דמירה הייתה? לא. עוד לפני זה? אני עוד לא הייתי. זה לפני שאת נולדת. כן. אז... והיא הלכה לבית חולים שהייתה צריכה ללדת אותי. וזה אני זוכרת, אמא סיפרה לי, שהוא בא ועמד על הברכיים ככה וביקש סליחה שהוא יותר לא ישחק. קלפים. קלפים. באמת הוא הפסיק, הפסיק. הפסיק. טוב, אבל... קודם גם הייתה ילדה. אז היא נפטרה שהייתה אפידמיה, דיטיפוס. אז כולם היו חולים. גם אמא, גם הוא, גם את הילדה הזאת. אז כשאמא הייתה בבית חולים, אצלה היה אחרי... על הרגליים, ככה היו רגליים. התנפחו עם מים? כן. ולא ידעו מה לעשות, הם אמרו שצריך להוריד אותם. לקטוע את הרגליים. כן. אז אמא אמרה שהיא לא רוצה. אני רוצה למות ככה עם רגליים שלמות. את הדתייה. כנראה גם הייתה. אז אחר כך הם מצאו איזה רופא
הם נסו, אני חושבת, הם נסו לבלרוסי שם. הייתו גרו שם בברסגלית, נסו. אז איזה רופא עושה לה תקירות ככה. זה יצא מים, ונעשה בסדר רק. שם איפה הם עשו את החורים, ככה נשאר שחור, כאלו שחורים, כאלו. אז היא הייתה מפחדת, לא, מתביישת. הייתה מתביישת, היא תמיד הייתה בקיץ, בחורף, בקיים. גרביונים. גרביים, כן. כן. ומה על המשפחה שלה? מה אמרת? איך קראו למשפחה שלה לפני שהתחתנה? לאמא? כן. כהן. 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 את לא, את הכרת את ההורים שלה? אבא, אבא כן. ראית אותו? ראיתי אבא, שלפני שאני הייתי גר שם, בויטיבסק. אז משם אני חזרתי שהתחיל מלחמה. כן. אז... של כולם, מי ששם נשאר, הלכו. מה הוא היה, סבא, מצד? זה אני לא יודעת מה. אני רק יודעת שכל פעם היה בא אישה חדשה. אליו? הוא התחתן הרבה פעמים? אה? התחתן הרבה פעמים? כן, היא נפטרה, הוא לקח אחרת. וכבר שם איפה הוא היה גר, אז כולם מכירים אותו, אז הוא נושא מיוחד. רחוק, רחוק. לחפש אישה. אישה. אז הזאתי. כן. תותי דישה. זה בת האחרונה שלו שהייתה. אז היא גם. אומרים שהיא הייתה אישה טובה. אבל גם נפטרה. אחרי שנה או משהו כזה. כן. נשארה את האחרונה, את הבת. זאת אומרת, היא הייתה מהאישה אחרת. כן. זהו. אז אני הייתי, הכיר אותו, שנסעתי שם, גרתי אצל דוד. כן. דוד ארקדי, זה דוד האחרון. כן. זה שאני על השם שלו? שאני על השם שלו? כן, אתה על השם שלו. אתה על השם שלו, עד שנתנו לי כשם, זה אני חושבת יותר מחודש עבר. בלי שם? אתה היית בלי שם. כל פעם איזה עוד שם ועוד שם ועוד שם. אמרת לא. פתאום היא באה, אמא, היא אומרת, אנחנו נקרא אותו ארקדי. ארקדי זה שם, שם גם יפה, וזה היה הדוד. הרוח שלנו. זהו. אוקיי, אז אחרי זה נולדה צאצא דמירה? דמירה. נולדה. היא יותר צעירה ממך בכמה שנים? שלוש שנים. שלוש שנים. עכשיו מה סבתא פחדה שגם את חס וחלילה יקרה לך משהו, הייתה נותנת לך? יואו, זה אני. אני זוכרת שהיא לקחה אותי ככה ביד ואנחנו הולכים לשם היה. זה אחרי שעברתם ממרכז העיר ל... כן, זה לבית הזה. בפרברים כזה, מחוץ לעיר? איפה הביתה? כן, לא יהיה חוץ לעיר, לא. זה ככה אוקראינה, סוף ה... כן. כן. אז שם היה אחד... שכחתי שם שלו. אז היה לו שדה, זהו, היה לו שם פצ'ולה. דבורים, כברות. כן, היה לו. וגם היו שם תפוחים. זהו, אז אנחנו באים, אז אמא קנתה אצלו את הדבש, ותפוחים, אוכל איזה תפוחים בלי, משהו. מאוד. אצל אחרת היא הלכה ולקחה ביצים ישר מהתרנגול. טרי, טרי. וחלב מהפרה ישר. זה פרנוי מלאכו נזבלס.
זה הכל אני שתיתי. הדמירה זה, את הדמירה, לאמא היה לי את הצרות. לא רצתה לאכול את כל הדברים? לא. אני מתארת שעשתה מי יצא סירוי, אני אבוד ופיד. אז אני שתיתי. ובבית הזה שגרתם שם, גם היה לכם איזה גידולים, משהו? כן, היה לנו גינה. גינה. גינה היה. הוא היה שם בדיוק כמו שאצלך עכשיו, יותר אפילו. שם היו ככה. אני קשת פרוסקי. Как по-русски, как по... Смородина. А, тут им когда... Я гулим кайли. А здесь кайли шхурим, а здесь и руким. Кому пирот я? Кен. Арбею. Гама я малина. Гама я агасимаю. Гама я крыжовника я. Полю годелька задавар. כזה גדולים. אז מה, זה היה הבית שלכם? קניתם אותו? לא, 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 זה לא שלנו. אני אפילו יודעת איך אמא שלמה שם, לא שלמה. זה כבר נתנו לנו בגלל זה שאבא היה כאלה נוחה. נוחה היה, כן. עכשיו, היו שם עוד יהודים? שום יהודים. היו יהודים לא הרבה, אז היו גרים שם במרכז. ותספרי את הסיפור עם הציפלונקי ששמת אותם לישון. עם ה... סיפרת פעם ששמת את התרנגולות קטנות לישון, שמת אותם. מה עשית? לישון, לישון. פרשתו איך ספת. כבו? ציפלונקה סתם. ציפלונק? Я тебе рассказывала, я все-таки помню. Бабушка Баш, а лайфу... Цыпленки. Посмотри, я уже не помню. А ты шкаф-то там видишь. Посмотри, я не помню. Посмотри, я не помню. Сейчас я не помню. ומה היה ב... מה זה היה? גן? הלכת לגן? הלכת לבית ספר? מה היה שם? איזה גן, איזה גן, מישהו הלך לגן. גן. בגלי אוקולו דומה, רצנו שם בנות, שהיה גשם, אוי, תקי פריליס, אז אנחנו בלי נעליים באדמה, אוי, איזה פריליס. איתם, я любила очень, אני אהבתי את הטבע. הסתכלתי שם שרווצ'קי וליזלי זולאים. תולעים, תולעים, ורסלי כל מיני צמחים. אני נוחלי, פתאום, פתאום, שוטו תקוי, אוי, ככה גדשת, פחנית, כך כלפי. הייתה כזה, זה בו תושו שעשיתי, ידעת אתי, מרקנקי. נו. כוסברה? כוסברה. כוסברה, אתה תקוי גדשת. То уже росло, это росло не мы, просто оно так росло. Да. около дома у нас росли, с одной стороны росли много. И мама сажала эти огурцы, огурчики такие маленькие, такие хорошенькие, с такими чубчиками. Да, а по краям росли это... Ну, семечки эти, подсолнухи росли. Ну, и потом на деревьях это не росло, это видно, они получили мака, эти фруктовые деревья. И шама яца, это мицказы, знаешь, мяец. И за як мо, макшав это... Рыба, казалось. Мо рыба. זה לא, זה אנחנו, מורידה את זה ז'וואלה, אתה כמו מסטיק? כמו מסטיק. וכוסניה שם מסטיק בו. כן.
Кен. Это было. Сараф шелаэйц. Да. Кен. Яляну эйц, альят байт, черемуха. Ах, это рех машум. А ахарках шезе квар нигмару, и аю каэлю, снизе, это плоды. Пирот. Пирот. Они яляхте, аля шамэ маридайзе. А я таим, а вальма. Зе, а я терпкой такой, даже не знаю, если их лягит бы иврит, зе. И язык, а я казе, ярок. Хамуца я, мазе. Лё, хамуц, лё. А, босер, босер. Кмо пирот, шэм батхала, лифне шэм муханим. Зе, а я каха. Пшелим. Машу. Это я тоже все время все это плоды эти собирал. Это сапры. Шалахт баяр, шама лехапес. А, баяр. Зе квар ютер мухар, квар аяк ляну этот. Сакаляк уже был. А, то, а зод ла игану ле сакаляк. Аваля, аляхну ле... Нахал шама, ле нахал? Ле нахал. ואני שמה היית מאוד טבעת. טבעת כמעט. כן, כמעט. נכנסת למים? נכנסתי למים כמו כולם, ומקום שם היה כנראה... מערבולת? תרבולת. אני חשבתי, נו זהו, אני הולכת למות. התחלתי כמו צפרדיה כך. לשחות. לשחות. למדת לשחות. למדתי לשחות, כן. מה זה, עם הילדים הלכו? ילדים? כן, בנות. כן. זהו, אבל שמה שהיה ללכת, צריך ללכת מהעיר, אחר כך נכנסים בפולי, ככה את הפולי? שדה. שדה. אז, נו, אז אני הייתי קטנה, אז ככה היה תרבה. דשא. דשא. וזה היה דשא כזה, משהו, ככה, ארוך כזה. אחרי זה, בלוז'ת הרצ'קה. נחל, נהר, נחל. אחרי זה... כזה, ככה הוא היה הולך, הנחל הזה. ספרסי שמתפלגתי. הפוסלטו עברנו דרך הנהר הזה, מתחיל יער. עוד יער. אוי, איזה יער, איזה יער. נו, יער. פטריות אני לא חיפשתי, אבל שהיו את הרכת. אגוזים. אגוזים, הם היו תקיח כך בקרובצ'קי תקיח. את ותתי... תרמילים כך. За ней я напала на это место, мои где-то там пошли, а я начал собирать. Собрала, и, по-моему, два мешка. Шнесаким. Шнесаким. И мы оборачивались, и они хаверот шли. А за пар эрэд? Ну, за хэрэд, или это за лифнея, лифнея эрэд. Ау! На меня пахат. אז מה לעשות? לקחתי את הסכינים, סכין, סכין, ויאללה. הביתה. הביתה, ובבית כבר שואלים, איפה היא דוסקה? הם אומרים, אנחנו לא יודעים איפה היא, אנחנו חיפשנו אותה, היא לא מצאנו. כמה חברות זה היה? אז כמה אני לא זוכרת, היה ארבע, חמש, ככה, חברות. אז אני באתי, הם באו כמעט בלי כלום, אז אני הבאתי. כן. אז איך עברתי עם עסקים את הנחל? עברתי, את הג'יה. אני עברתי ככה עם עצים גם ככה דרך הזה. Соколяк омар, что это вот хэцы, половина этого сарая, когда будет столько валежника этот,
Это знаешь такие дрова, которые сучки такие. Ансгам. Кулямалахну, я тоже. Ну, пришла, один раз принесла, бросила туда в угол. Второй раз. Так два раза в один день. И потом еще раз, пока он сказал, ну вот, теперь это таблета хамеш шекелей. Хамеш рубль. Шкидей ликнот бад. Бешвилля сот семля. За это семля, и за семля. Уасалах? Ляма улах. Партника. То хэлэт. Уасали шанелюх. Аляхтле цаваз. Уасали жакет машу необыкновенный. И я в этом жакете выглядела такая солидная. Недаром меня забрали. Послали учиться. Да. Шамая им бецефер, аляхте бецефер? Аляхте были бецефер. Они агитит шама. Мы вот активисты. Активисты. Так. Драм-кружок. Драма. Да. Я играла там. Даже помню до сих пор это, что я там играла. Ну. Это описывается как одна проснулась после через 100 лет проснулась. Нахонат изман. Кен. Итарера харамяшана. Кен, итарера харамяшана. На нее на мухи напали. Она кричит. Это я была, по-моему, я была, это барыня. Она кричит. Что такое, что вы тут не смотрите? Дай вспомнить. Так, вы бережете мой барский сон. Гоните мух отсюда вон. А за это прошло столетие. А и тут это детишки бегают, кричат, говорят. Ну, вот это я помню. Как я говорил. Я бы китали? Нет, я уже старше был. Старше. Ну. Вот. А сейчас пела. И меня послали, и я пел в этом, в радиоузле. Весь город слышал меня, как я пела. Что ты пела? Что я пел, сейчас я не помню, но помню, что... Девай, соло? А соло, соло. Я помню, как сейчас я сидел и ждал, пока мне откроют двери, пригласят меня туда, там, где стоит это вот. А тут такая написана. Микрофон включен, чтобы тишина была. Шекет мешадрин. А тут мне начало, вот так как сейчас начал зудеть, так чесаться, я хочу кашлять. Глаза на лоб лезут. Ну и как же я буду петь, боже мой. И кашляю, кашляю. А ведь белахац. Белахац, а ведь белахац. Ну как я туда вошла, все было в порядке. Пела. ומה סיפרת לי? לקחו אותך לעשות צניחה? לצנוח? לקפוץ עם פרשוט? או! Это тоже было. Это было 2 мая. И мы, значит, это было. Все пионеры шли. Ну, за היום לפני... היום זה 3 мая. 3 мая. Это было, бешенили май. Это знаешь, сколько прошло лет? 67. Баткама это эйта. 70 лет уже там. 70 шана. 70 шана. Маза кулям аюшама ба комсомольцы все были? Пионеры. Пионеры? Пионеры. И это было на аэродроме. Возле Туфа. Сли Туфа. Кен. И мы там делали всякие гимнастику, там туда-сюда. А потом пришел вожатый и говорит, ну кто хочет прыгать с парашюта?
Никто. Только я одна. Я поднялась. Это такая вышка большая была, вышка. 70 метров, наверное. Так как и вот в этом... В Париже вот это вот. Еще выше, я думаю. Меня там посадили, завязали. И спустили меня. Было все в порядке. Было все в порядке. А когда пришла домой, вечером у меня начало болеть ухо. Мне не сказали, что надо было рот открыть или что-то такое надо было. Глотать слюни. В общем, началась, температура поднялась. Все, в общем. Мама пошла к врачу ко мне. Говорит, воспаление среднего уха. Сделали мне операцию. Ну, вот это было тяжело. Ой, боже мой. Ой, боже мой. Я была очень способной, но вот после этой операции у меня что-то пошло не в порядке. Особенно это арифметика, это все эти предметы. Не было у меня в порядке. Наверное, что-то зацепили. Это раздолбили череп. И что-то там сделали, я не знаю, что сделали. И я целый месяц ходила на перевязки. А в перевязке это там туда всовывали бинт. Не знаю, сколько метров. Сколько метров, я не знаю. И, а потом это надо, там же было это самое гной, и все это. И начали вытягивать это. И это я помню, как сейчас, как там др-др-др. Слышно было это. Это было ужасно. Ну, остригли меня на голову. Вот. Ну, да. Потом. Без гильзая. Сколько бы могло быть тогда? 12 лет, 13 лет. А сколько бы цифры соди и чама были согреты? Да. А где за кита? Я там кончил 8 классов. А потом училась еще в Витебске, училась. Вот. Вечером ходила. Мазя, я бы цифра тихо? Да. Но я не забрала тут ни документы, ничего. Надо было бежать. Тхила Милхама? Угу. И работала тоже. Я там и работала, училась. Ма, что работала? Ма, вадит? А вот это вот то, что я работала, это мне очень нравилось. И я хотела это, чтобы у меня было потом. Я так предполагала, что я пойду в институт медицинский. Попала в такую мастерскую, что там приходили все инвалиды, все калеки, знаешь? Нахим. Нахим. Им делали протезы. Протезы. Вот я тоже училась, делала. Перевязывали их это самое этим. Гипс накладывали. А потом разрезали это. Заполняли еще чем-то. Я уже не помню, сейчас столько лет прошло. А уж поэтому делали обувь. Да. Мне это очень нравилось, помню, как сейчас этот Эйпштейн его был фамилия. Ахаи. Хозяин этого. Директор. Да. Я сказал, что. Ну, он видел, что я это хочу, и мне хорошо. Ну, тут началась война. Тхила Милхама. Ну, Милхама. Важно сатла. Додезе лаках отах? Ле, дод лаках отах им кодем. А, лифнехен. Лифней, еще ле, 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 ле. Лифнехен, אמרת שאבא היה, בסוף נהיה עיוור. כן, הוא היה עיוור. אז מה, התקוראת לו עיתונים, ספרים, מה? אה,
אני קראתי כבר בגיל, חמש כבר ידעתי לקרוא. אני לא זוכרת מי למד אותי. אז הביא את העיתונים, я сидел, читал ему, а потом я вижу, что у меня уже нет сил читать. Он говорит, ну и Дусенька, да что дальше? Я говорю, больше тут ничего нет. Да конец. Он, наверное, понял, но ничего мне не говорит. Я читала. А потом принесли мне эти книги. Эти книги тоже не знаю, от кого это были. Это было Майн Рид. Несколько книг было. Одна книга называлась «Дети лесов», «Остров Борнео», вторая книга. Еще какая-то была книга. И вот я сидела и оплакивала. И плакала, и плачу. Кольках и трагашные. Да, там как они заблудились, вы, как они там попали, есть не было ничего, они сели под какое-то дерево. А это дерево было ядовитое, и они там потеряли сознание. И были такие деревья, что были хлебные деревья. Вот это я все в 5-6 лет я эти все книги перечитала. Вот недавно я была в библиотеке, и были эти книги. Что я не купила, дурочка? Не купила, потому что бумага была такая газетная. Пожалела деньги. ותספרי על זה שה... זה כבר עם אבא סקליאק, שבאו לחפש אותו מהמשטרה, שיש לו אישה שנייה, שיום אחד בא השוטר לחפש אותו. אתה ניס סקליאק. אז מי זה היה? אתה עתיץ נש. אה, זה? אתה עתיץ נש. Ночью приехал мештара на лошади, на коне, а он слепой, бедный, и вызывает его в мештара. Он, бедный, бежал за ним следом, ты представляешь? Там еще много рассказывает, мама рассказывает, еще была мельхама, приходили белые, зеленые, еще какие-то. Мельхамат Эзрахим. И брали, и взяли отца, хотели убить его, но не убили. Это она все рассказывала. Но это было еще до того, как я родилась. Вот. А тут, значит, он приехал, то притащили его туда-то. Приходит этот Абраш, там сидит. А Бенчеро? А? Бенчеро? Кен? Бали Хапесуто. Бали Хапесуто. Кен? Он еще тогда видел немножко, кажется. Он пришел, перевезли его. Он целыми днями так сидел. Он такой же был придурок, как его отец. Сидел, помню, как сейчас у него была такая тетрадка, общая тетрадка в клетку. Наверху такая обложка вот с этого, как клеенка. И он поидыш строчил. Воззвания всякие. Манифесты? Манифесты всякие. Сидел, писал. Кому я не знаю. Мало я коммунист. Видно, тоже был коммунист. Бабушка не была коммунисткой. Бабушка. А знаю, как же Савта Гильташа Каха? Маша, Маня и Лёля от этого все делалось потихоньку, все. Я не знала, а потом один раз я была в салоне, и вдруг слышу, что-то упало. Я захожу в кухню, она лежит на полу. Еще бы немножко она была мертвая. Она отравилась. Уксусной эссенцией выпила. Баткама и ад. Они? Аж. Не знаю, что. Баткама не эти. Ну, отец умер, мне было 11 лет. А это было, наверное, я знаю, может, 9 лет. Да, травма локтана? А? Травма локтана. Да. Вот забрали ее в больницу.
И я там выкачали с нее это все. И лоя хла лифьот им зе? А зэх зе нигмар? Ну, потом... Нигмар, я думаю, что она с ним даже не говорила с отцом. Но он же ее обманул. Сказал, что у нее там нет никого. Там у него было трое детей, что ли, или четверо даже. Каха заба там, кам ва алях? Алях. А Сафа там перешел границу, он... Почему, я не знаю, наверное, надо было удирать, я знаю, не имею понятия. Я не знаю. Не с кем было разговаривать там. Не с кем было говорить. Матаю не встал, кстати, батахадесла? В 34-м он в самом случае в Арбе, 27 февраля он умер. Ну, на? Я помню. Бесартан. Сартан. Ну. Менкамова я? Хабишин в Арбе. Саир. А мама была намного моложе его. Кен, Бекама? Не знаю, сколько ей было тогда. Но намного было. Ну, в 34, он был в 54, а это 1880. Конечно. И Сафта была? Ну, она была намного моложе его. И она все это тянула на себе, весь этот. תספרי איך הייתה עושה את המצות? מצות. דמיר שבלה פיצקי ותקה, אין להפסידה את זה. יערה בוטו וקרקו עם מסי שני. יערה בוטו, יער קטלה. מצו את הוא קטלה, אני מניה פלוצה לסתקה, היא קרסיבה. כבודת היא נריסבה לתקי, רובנה תקה, נשא. Мы измены, да? Грузинские евреи приезжали. С Грузии, ты представляешь? С Грузии. Где Прасолепск, где Грузия? Нам у нас сколько грохот, грохлюшам. Не знаю, не имею понятия. Знаю только, что они стояли над нами, чтобы, не дай бог, чтобы не так. Машгихай кашрут. Кашрут, кен. Ну, а мама брала этих русских баб. С ним договаривался, она им платила, хорошо, видно, платила. Как уж платил, не знаю. Я знаю только, что после всего, что они забирали, столько много привозили, столько много. У моей мамы делались такие руки. Вот, как видишь, вот этот вот фиолетовый там вот кусочек, вот это вот. Вот. А дом? Вот это вот, тут эти места от этого, от печки. Мяхом. Мяхом. Аз так я это и катала мацу, а потом шла, была такая железная, это даже была не железная, она была, видно, нержавеющая сталь, такой кусок большой лежала на столе. И мама делала от часов такие вот эти вот кружочки, знаешь, что? Гальгалей. Кен. И это надо было так все это катать, чтобы не поднялось это все. Селайтфах. Да. Помню, как сейчас они приезжали, забирали в таких наволочках, в простынях, что-то. После всего этого... Не имею понятия, не помню, не знаю. Какая там ото, я не думаю, что... Не знаю, нет, не помню. Я только помню, что после этого мама покупала нам такие чувяки. Каждую Пасху новая одежда, вся новая одежда. А были у нас, жили там армяне, и они шили эти чувяки. Это кожа такая, какая-то специальная кожа, мягкая. И они такие выворотные, такие туфелечки. Всех цветов. Мукасини. Ну да, мукасини.
Вот, и потом платье. Не каждое платье, помню, как сейчас. Такой симпатичный белый материальчик, на нем такие листочки красные. И такие рукава такие вот. Буфы назывались. Эти рукава. На фуах? Такой на фуах, такой, да. На. Ну и у нее оставались деньги, она еще жила с этого. Мамар чайта сухерет безав? Она, да, была сухерет. Она мухерет? Она, видно, перекупала там, я знаю. Да. И там мавина безе? Я слышал, что мавина. А почему лев хьют мавина? Царих лей, не ухат ли авин? Ну, царих. А вот остались эти две вещи. У Дамира это осталось, видно, где-то. Такое кольцо было с бриллиантом. Она ей отдала. А для меня должна была быть брошь. Надувное золото такое, и там камни, такие красивые камни. Такая работа шикарная. Она сказала, это будет твое. А сама с рук не выпускала. И она с ним поехала уже в Польшу. И в Польше у нее это забрали. У нее забрали это, у Дамира забрали платиновые какие-то там были, такие куски платины. Да, все забрали. А потом после этого получила там приступ, так прям чуть не умерла. Это уже будучи в Польше, там на границе. Ты сопри это сипурима аупшелах ми поляня. Метай за я, бейзе шана? Это было в 39-м году, они же бежали все. А, кшо германим не хнасула поляня? Ми поляне мы... А кен, германи мне... Да, хильку, да. Хэти поляне, да. Хэти русские. Да. Германия, русские. Вот. Но они попали в Борисоглебск. Они спрашивали, кто там, евреи есть. Попали к нам, я уже не помню, как это было. Факт тот, что моя мама как схватилась за них. А где они жили? Где-то жили, я сама не знаю, где он жили там. Жили где-то. Ну, один мне очень же Якуб понравился. Берлинский. Якуб Берлинский. Мефу, а я бы поляня. Он мне говорил, я уже не помню. Представляешь, какой-то вот. Но его я помню как сейчас. Красивый мужик был. И красивый, и умный. Бенкамовая. Ну, наверное, намного больше. Это была еще смаркуха. Влюбилась в него. Бачешесре? Наверное, да. Это перед тем, как я поехала в Витебск. Да. Ну, это же было там такое дело, что я его возненавидела тогда, когда мама сказала, что... Я кричала, ты хочешь меня что? Хочешь позбыться от меня? Я здесь же твой хлеб ем. Я орала, кричала. Да. Как я от него пряталась. Это понимаю, сам. А, как пока это было все хорошо. Стояли около дома, стояли и целовались, и обнимались, и целовались опять, и опять целовались. И объяснялись в любви один другому. На сон, на луну смотрели. Я была бешеная прям. Потом смотрю, открывается калитка. Идусенька! Хватит! Домой! Домой! Сейчас! Еще пять минут. Он себя вел прилично, красиво. Ну, все как потом... говорили по-русски, он знал русский? Он плохо говорил по-русски. Он говорил, например, на
поставить ковер, он говорил. Не положить, а поставить. Так он говорил. Такие слова. Сколько лет ему было? Я сама не знаю, сколько ему было лет. Сейчас я не помню. Я знаю, что он был намного старше меня. Эту одежду я его помню, как он, как сейчас. У нас раз так одевались. У него было в елочку такое пальто, такие плечи широкие. А на ногах такие ботинки. Это значит спортивная такая подошва, если шнурованная. А чулки такие до сих пор. Где там у нас в Борисоглебске? Это был. Такие вещи были у них шикарные. А к нам они приходили, мама готовила им рыбу фаршированную, и все, они все к нам приходили. А девчонки облизывались, они так хотели этих ребят. Потому что я говорю, потом это как же, я звали, я уж не помню. Она меня встретила, говорит, ну ты ничего против не имеешь, что я хочу, мол, его, мол, вроде заарканить. Я говорю, пожалуйста. Ну, потом я уехала, а потом... Когда я вернулась, война началась, спрашивала про них. Их всех забрали в трудовую армию. И я не знаю, они живы остались или нет. Русские? Да. Называлась трудовая армия. Ну. А потом, когда уже мы здесь были, то папа рассказывает, что была встреча всех тех, кто уцелел, все... Ой, как мне жарко. Ровенские все встречались в Тель-Авиве. И вот он встретился со своей девушкой, которая, ну, дружил с ней или как, или учился вместе. Кто, папа? Папа. И вот он, встретились они. Она пришла со своей дочкой. И вот он на нее смотрит, говорит с ней, а смотрит на дочку, потому что он помнит ее такой, как была дочка. А она выглядела очень плохо. Говорит, несмотря на то, что у меня, у нее был бы вроде муж какой-то фабрикант, у нее лицо было такое все морщенное, морщенное. Ну, он мне приехал и рассказывает. А я говорю, ну а теперь я буду искать своего берлинского. А он говорит, слушай, ты получишь полное разочарование, не ищи его. Боялся, что я буду его искать. А было этих берлинских полно. И все они в основном там жили в этом Тель-Авиве. Да, ну я сказала, нет, так нет. Не буду искать. Это полное разочарование. Говорит, смотрел на эту, на ее дочку. И помнил такую, какая-то дочка была, столько прошло времени. Ну, а как там ты уехала к дяде куда-то в Витебск? Да. Ну, скажи, что там было? Что он был? Какой-то активист коммунистический? Что-что? Это дядя. Что он тебя взял? Ну, он взял, меня взял, забрал к себе. Он видел, что там никаких перспектив нет. Забрал к себе, но я его почти не видел никогда. Он все время был занят. А его, это жена...